Привет, мой дневничок. У нас уже 7 октября. Я наконец-то решила объявиться. У меня, кстати, новый телефончик. Вот. Надеюсь, он лучше снимает, чем та камера. Камера у меня вообще погибла в плане оптики. Вот. И что у нас произошло? По событиям у меня, у всей нашей семьи, у нас забирают все-таки эти окна. Мы написали на них отказ, французское остекление, в студию, потому что они там опять накосячили. Привезли нам не тот расширитель. У нас уже приехала бригада монтажников, и в итоге им пришлось уехать, потому что не было стекла, не было нужного расширителя. Если что, это у нас так косячит завод Эко-окон в Сергиевом Посаде. Вообще дико. Мы очень недовольны, писали там рецензию, жалобу, что только не писали. В общем, у нас будет возврат денег и возврат конструкции. Получается, что динамит они нас уже с 1 июля этого года. Ну вот, представляете, сейчас уже октябрь, то есть 3,5 месяца практически мы живем без оконного блока, который мы заказали. Что дальше делать, я пока не знаю. Главное, чтобы нам вернули деньги в ближайшую неделю. Надеюсь, что вернут. Вот что еще? Еще у нас заболела наша собачка. 3 дня назад вечером я покормила ее говядиной. В ней были такие беленькие косточки, и он очень подавился. Вечером начал кашлять начал. Пошли с ним гулять, он начал кашлять. Ну что, первое, что приходит на ум, собака подавилась костью. Той же ночью ему было плохо. С утра я, естественно, в 7 часов утра, схватив его, поехала якобы в 24 часа в клинику. Приехав под дверь, увидела объявление, что клиника работает с 10 утра до 9 вечера. В общем, простояв там 3 часа, попала на прием. Солнышко такое прям резкое. Попала я на прием. На приеме посмотрели визуально, кость там не обнаружили. Потом предложили сделать рентген, сделала рентген. На рентгеновском снимке есть какая-то там выбеленная часть, похожая на косточку там в гортани. Но было принято решение лечь на операцию. До этого я по дурости, по незнанию, не знаю, по неопытности не спросила вообще у них, есть ли у них эндоскопическое оборудование, чем они там собираются это все доставать. Эндоскопического оборудования у них не оказалось, и после операции мне просто сказали, что извините, мы ничего не смогли достать, это анатомическая особенность, да, так просто без эндоскопа не залезть. Я их спрашиваю, а где же ваше оборудование, которое указано на сайте? На сайте указано, что, в общем, весь спектр услуг они оказывают, в том числе там любые операции. Но, как выяснилось, это не так. Так что, пока он был в наркозе, ему удалили 3 зуба. Где вот тут у нас? Он идет впереди. Ему удалили 3 зуба и сделали чистку от камней. Ну, хоть что-то сделали. Тем более, что был введен наркоз, как бы просто так, чтобы операция не прошла. Вот. Ну, вообще, конечно, я недовольна, уехала, злая, недовольная. На следующий день поехали в другую клинику. Уже в более серьезную, где есть эндоскопы. Но там другая ситуация была. Приехав туда, нам сделали повторный рентген. На повторном рентгене ничего критичного в плане народных тел не найдено. Только небольшое тоже там высветление на рентгеновском снимке. Там, не знаю, длиной 2 миллиметра. И сужение пищевода. Но это могли сделать рентгеновский снимок на вдохе и на выдохе, поэтому это тоже там не критично. Нам предложили с помощью эндоскопа осмотреть, ну, соответственно, все, что там имеется, да, в желудке там и так далее. Правильно, не знаю, я, как говорю, я не медик. В общем, вы понимаете, там все обследовать. Что дальше? Дальше нас отправляют к анестезиологу, там анестезиолог отдельно. Анестезиолог говорит, так как у вас вчера была операция, вас уже вводили наркоз, то чтобы ввести в следующий наркоз, вам надо пройти к кардиолога.
Ну ладно, окей, кардиолога-то кардиолога. Эхо стоит у них 1990. Но думаю, ну что делать? Мы прождали прием к кардиологу, вы не представляете, на 4,5 часа. В итоге, ой, у меня ребенок, собака, все никто не ел, все уже устали. До этого мы там стояли, наверное, часа 2 на прием. В общем, в итоге там 6 часов в этой клинике. Мы плюнули на это дело и уехали домой. Уехали домой. На следующий день я отвезла его на уколы по списку, которые антибиотики после удаления 3 зубов надо нам было проколоть. Ну, ему как бы и не лучше, и не хуже. Он также кашлял с утра, все то же самое. Ну, не только с утра, и в обед, и особенно когда он бежит, он прям закашливается. Вот. И сегодня, гуляя с ним на улице, я вдруг встретила знакомую, которая сказала, что да, а у нас, вы в курсе, что у нас в нашем ЖК не только у этой собачки, не только у вашей, а у многих собак называется так, как он, ну, короче говоря, кашель. Ой, я забыла. Питомничный кашель, вот. Питомничный кашель, очень похожая симптоматика. Там либо назначают антибиотики, либо лазолван. Вот сейчас мы идем на прием к нашему врачу. И надеюсь, что он нам поставит теперь уже точный диагноз, что это такое. Пропишет нам антибиотики от этого питомник. Ну, короче, слово питомник, питомный кашель. Я так подразумеваю, подцепила на эту фигню тогда, когда я его сводила в наш вольер, где сейчас гуляют все собачки, вот эти мелкие и большие. У нас такой небольшой закуток сделали в ЖК. И там теперь тусуются там 10-15 собак в связке могут там гулять по этой маленькой площадочке. Ну, и я так подразумеваю, что мы там это дело и хватанули. Потому что это было как раз за день до того, как он у нас начал закашливаться. Надеюсь, что мы обойдемся малой кровью, потому что сделано ему уже было 1, 2, 3 рентгена. Общей там суммы где-то в 5 с чем-то тысяч. Плюс просто так мы, грубо говоря, его сделали операцию. Ну, не просто, но хотя бы зубы, да. Но она была не запланированная. Но я все-таки надеюсь, что сегодня нам поставят наконец-то нормальный диагноз, послушают, посмотрят. Потому что странно, очень странно, что мне ни в одной, ни во второй клинике на это не обратили внимания. Не попросили меня видео, как собака кашляет. Ничего такого не сделали. Никаких тестов не сделали. Я думаю, что они, наверное, умеют это определять. Хрен его знает. Медицина у нас еще та. Поэтому сегодня мы идем на укол антибиотика последний. И заодно нам должны все-таки на основании теперь наших видео о том, как он кашляет, я им отправила на WhatsApp, и на основании сейчас его состояния. Вот так вот он бежит, он нормально себя чувствует сегодня. Вот. Ну, посмотрим. Как-то так. В общем, уже у нас 3 дня. Прям, ой, перепугались мы, короче, за нашего Шурика очень сильно. Все перенервничали. Надеюсь, сегодня все будет хорошо. Ну ладно, мой дневничок, что-то я так тут заболталась. Включусь попозже. Посмотрю, кстати, качество видео. Все, пока-пока.